Лайфхаки! Вы любите изображать стук колес поезда, но это слишком сложно. Это все в прошлом. Новый лайфхак. Смотрите. Как будто реально едешь в поезде. Как же это сделать? Я вам отвечу. Наполните бутылку водой или насыйте в нее. Положите в морозилку. Сосательными движениями опустошите. И когда воды в ней не будет совсем, а останется только лед, вот тогда-то она и заиграет. Тыдых-тыдых. Вы делаете 2 движения, а получается 4 звука. Это невероятно! Мне уже звонят разъяренные соседи. Надо спасаться!